Какие вы темы докладов хотели бы услышать на нашей конференции в следующем году? Ну, для меня всегда было интересно в вашей конференции, особенно вам тоже было интересно услышать мои доклады, потому что очень много есть мозговых осложнений у кардиохирургических пациентов. То есть я неоднократно у вас выступал с докладами по тромбоэмболическому синдрому, когда наши заболевания сердца, которые мы особенно мы хорошо видим по эхокардиографии, приобретенные пороки сердца, опухолевые пороки сердца, опухоли пороки сердца, все это дает возможность нам понять откуда идут эмболы, тромбы и вызывают инсульты и осложнения эмболических других органов систем. Поэтому, честно говоря, вы меня больше приглашаете, чем, чем я слушаю ваши доклады. Вот. Но тем не менее осталась огромная, огромная тема, которую мы пока еще не обсуждали. Это те заболевания сердца, которые вызывают низкий выброс в аорту, то есть синдром малого выброса. А у пожилых людей особенно связаны с э, ишемией головного мозга, склеротические повреждения. Сердечные заболевания вызывают большое количество и усугубляют инсульты. Поэтому вот, э, наша совместная идея, разработка это то, что называется как нам поступать с пациентами с синдромом малого выброса, как улучшить функцию сердца, чтобы, естественно, не страдал мозг. Вот это наше направление, которые нас будет в дальнейшем интересовать. Ну а я вам крайне благодарен, что вы приглашаете, я выступаю, получаю интересную информацию. Ну и надеюсь, до следующих встреч.